На мой взгляд, организация обсуждения общественного зависит от, ну, во-первых, от формальных нормативно-правовых документов, которым сегодня является решение сессии. Оно точно вписывается во всю нормативную законную базу и в методику по срокам. И мы в высшей степени заинтересованы, чтобы эта работа прошла максимально, публично, открыто, принципиально. И для меня по организации работы или через 3 дня, или через 28, или через 10 дней, честно говоря, особого значения не имеет. Мало того, мы с пониманием относимся к тому, что эта процедура должна быть в сжатые сроки, абсолютно не в ущерб публичности, открытости и качества проведения таких мероприятий, потому что полная процедура занимает ни много ни мало, почти 6 месяцев. После этого мы, дадим возможность, после этого мы даем возможность своим партнерам, извините меня, субъектам объединения проводить аналогичную работу в своих громадах, что позволит опять-таки на уровне областной администрации принимать решения по перспективному плану развития и прорабатывать такие предложения вообще. Исторический поселок Панютина и город Лозовая 146 лет вместе. Экономически это тот ресурс, который может быть в, лежать в основе э, такого объединения для социально-экономического развития. Э, они каждый себе инфраструктура и близость э, этих громад ⁇ это прямой путь к качеству коммунальных услуг в первую очередь для поселка Панютина. Это моя точка зрения. В первую очередь. Это достаточно доступное расстояние для коммунальных услуг. Вода, тепло уже у нас вместе взяты. Это, по сути, у нас уже история отношений давным-давно отработана, что опять-таки позволит нам исключительно саккумулировать наши общие возможности. Если громада Панютина, Панютинская громада будет створивать свои центр, і необхідно зважитись на те, що у них знаходяться дві школи, які на сьогодні підпорядковані міському відділу освіти. У них є два дитячі садочка, дві біблі... бібліотеки, це все отримується за рахунок місцевого бюджету. Є у них амбулаторія, є е, також дитяча музична школа філіал художньої школи спортивна школа «Локомотив», тобто об'єднавши біля себе інші громади керівництва, паніченого потрібно зважити на те, що ці всі заклади необхідно буде отримувати за рахунок свого бюджету. Ну навірно, от ті процеси, які сьогодні у нас є в реаліях, Ну, может быть, мы еще философия такого решения сложная для нас. Очень корректно об этом тоже говорю. Некоторые страны пошли по другому пути. Они сделали это без так называемого добровильного объединения. Аналитики, эксперты, всевозможная форма анализа позволяет определиться с этими планами, планами административно-территориальных единиц или объединений пожалуйста, период для интеграции и потом, естественно, кропотливая работа. У нас, ну, есть как есть, вы слышали все, спешить нужно медленно. Кто-то думает о своих посадах. Закон можно не выполнять, можно не пользоваться. И очень хорошо все это запомнил. Без проблем. Це державна політика. Первая для мене, так як для міського голови, державна політика, яка повинна бути реалізована. Опять згідно чинного законодавства, повноважень і голови, і ради, і всіх е, учасників цих собутів. Людей цікавить в районі, в Близнюківському районі, ті, що у міського голови були, що буде в нас. Що буде в е, нас? Е, Деякі у е. них мінімум інформації. Мінімум. Вони ну або їм так доведено, або ну, не, не цікаво, yes. і сознательно. Бо или... yeah. so... одна із, один із представників сказала: так це ж ви будете призначати старосту. Стривайте. Законі написано, що старост вибирає громада. І таких от міфів вже вже їх декілька. У нас політика навпаки, щоб результати цієї реформи послуги. Якість послуг підвищилась, і вони наблизились до кінцевого споживача до мешканця тієї сільської громади, яка буде складовою Лазівської міської об'єднаної громади, щоб там був староста з певними щоб Там було відділення центру надання адміністративних послуг, щоб людина могла там на місці здати пакет документів. А вже проблема адміністратора доставити їх до виконавця. І результат довести туди ж туди ж в ту, в ту сільську громаду. У нас вся структура. Почор, вся структура державних органів виконавчої влади, громади, які не об'єднаються, повинні бути мати повинні будуть мати, значить, міліція. Кстати, милиция ни много ни мало, уже на три субъекта работает. Обратите внимание, как государство действует. Лозовая Лозовской район Близнецы. Налогово объединена инспекция. Лазовая Лозовской район, Первомайский, Первомайский район и Близнецы. Пять субъектов. Суды, прокуратура, управление социального захисту, освита медицина. Ну, естественно, говорю, мы всегда равняемся на харьковскую медицину, это правильно. А наши коллеги, мы же обсуждаем, они говорят, ну, а мы же у вас, честно сказать, тоже бываем на приемах. Скоро. Задача, э, спроможна подчеркиваю, территориальная громада, объеднана, которая имеет ресурсы. Подчеркиваю, ресурсы. Первое, э, ну скажем, понятно, дополнительное финансирование с державного бюджета, так называемый, на развитие окрытых территорий. Надеемся, что это будут солидные средства. Второй момент – это земельный ресурс в межах и поза межами. Мы получаем дополнительное повноважение муниципальной милиции, о которой мы говорим, муниципальная милиция. И, естественно, аккумулировать источники доходов в бюджет. Зачем она до городу? Отвечаю, это городу нужно для того, чтобы город сохранил свой ресурс. Свой потенциал, который он уже в городе есть, еще раз подчеркну, уже в городе есть все. Все коммунальные предприятия, полный цикл коммунальных предприятий, абсолютно самостоятельных. Два из них, кстати, лицензиата, тепло и вода, где мы эти услуги можем отдать и нашим соседям, и говорить о том, что 55 тысяч кубов воды, которые мы отдавали раньше, а сегодня 7,5 тысяч, а 200 километров труб, закопанных в земли, почему то не ресурс? Добавить, расширить сферу услуг по коммунальным предприятиям. По воде точно, ну, может быть сдержаны, но точно не ограничены. По теплу сдержаны, но не ограничены. По экосану полный цикл работы, которая может связана быть с работой этого предприятия гибко, емко, ресурсно. Вывоз твердых бытовых отходов, значит, кладбище, значит, благоустройство, озеленение, парки. Это все, что ресурсами техники, которые уже есть, можно, можно брать на обслуживание и обслуживать наши скажем так, дополнительные территории, рабочие места, образование, медицина — это все, что позволит нам. Ну, для города это еще раз повторяю, это дополнительная дополнительная доходная часть бюджет. Но чтобы это не выглядело с моей точки зрения меркантильно, значит, люди, которые в селах получат на голову выше качество услуг городских, которые сегодня уже имеют город Лозова. Получается три центра. Абсолютно реально и честно, что это центр город Лозовая вот с такой конфигурацией. Плюс 4, вот у меня в другой карте показано 4 рады, 4 Близняковских. Первый раз мы взяли 20 исключительно так как бы в межах района, в межах методики взяли четко 20 километров. Почему там были еще и точка зрения о циркульной реформе. Это не циркульная реформа, а вот такой циркуль. То есть мы туда, куда мы достали 20 километрами, еще раз говорю, это исключительно, исключительно аналитически. Эти все советы могут быть субъектами объединения. Теоретично. Потом, естественно, мы уже на рабочей группе обсуждали разные точки зрения. Во-первых, высказывалась точка зрения депутатами городского совета о том, что почему Сергей Федорович тогда не и чем мы там, потому что есть даже практика объединений субъектов громад из других областей. Процедура чуть сложнее, но тем не менее.